Я приветствую вас, мои дорогие друзья, представители знака Зодиака Стрелец на канале Астро Инспирационе. Прогноз Таро на декаду на следующие 10 дней, по сути, до конца мая. Давайте узнаем, что ждет вас в ближайшее время. И я надеюсь, Таро расклад поможет вам разобраться в ситуации и продумать правильные решения. А также, что вы получите представление и о тех событиях, которые вас ожидают, ну и как ими воспользоваться. И первые три карты – это у нас как знаки судьбы. Какими будут ближайшие дни? Возможно, вы об этом сейчас и не думаете, и не догадываетесь. И пусть нам Таро раскроет секреты, знаки дадут. Возможно, это сферы жизни, которыми, придется заниматься, да. Или то, что выйдет на первый план, как мы говорим. Что вам нужно услышать прямо сейчас, продумать или приготовиться. И зададим следующие вопросы, причем рассмотрим по основным сферам жизни вот этот период более подробно. И первый все же вопрос будет, что вы внезапно узнаете. Вот как данность пришло, и мы с этим ничего не можем поделать. Это есть в нашей жизни. Значит, нужно как-то это действовать. С чем это связано? И что же изменит ваши планы, к чему это идет? Ну и прояснится. Вот что же прояснится, может быть, до конца мая. И основная сфера жизни. Личная жизнь, любовь. Ну, их несколько будет, этих сфер, но первая карта будет касаться именно личной жизни. Что ждет вас до конца мая в личной жизни? Что ждет вас, мои дорогие стрельцы? Мы спрашиваем, что в доме? Место проживания, планируемое, может быть, у кого-то переезд. Или, в принципе, ничего вы не планируете, ну, вот, значит, вы человек семейный, что вас ждет? Работа, мои дорогие, что ждет на работе, ваши достижения, как там будут складываться события, ну и денежки, финансы, что ждет вас, мои дорогие стрельцы. Итак, первый знак судьбы, какую информацию нам расскажут карты. Ух ты, а здесь уже как будто прошлое, оно уже само пытается от вас оттолкнуться. Нулевой аркан – это всегда как смена цикла. По этой карте мы воодушевлены, достаточно оптимизма. Но у вас, кстати, оптимизм тут у вас не хромает. И может быть, это ж не говорит о том, что вы весельчаки, да? Но стрелец обладает вот именно тем жизненным оптимизмом, который наполняет окружающих. Это, кстати, очень сильная ваша сторона, потому что в наше сложное время, серое, унылое иногда, всегда не хватает именно тех, которые... Это точно. Обалдеть. Извините. Надеюсь, понимаете мой сленг. Я даже больше не буду доставать карты. У вас какое-то очень знаковое событие. Может быть, это для кого-то на уровне принятия важного решения. Или когда вы попробуете новое дело и понимаете одновременно, как будто от нулевого до 21-го старшего аркана. Словно за какой-то промежуток времени, но иногда словно жизнь пролетает перед глазами, правда? Или какая-то аналитика будет вот в вашей жизни присутствовать. Именно потому, что вы чувствовать можете до конца мая как-то особенно остро, что да, то, что я хотела осуществить, теперь не важно. Или то, о чем прежде мечтала, может быть, да, я не беру там что-то глобальное, но что-то более такое мелкое, скажем, ближе к хлебу насущному. Здесь тоже произошла какая-то смена конфигураций. Наступает время мне себя изменить. И самое главное, по аркану мир нет ничего невозможного. И стало быть, вы сумеете, даже начав что-то с нуля, ну или прочувствовать, интуиция будет у вас хорошо работать, прочувствовать, что это направление стоит рассматривать, это взаимодействие с конкретным, может быть, человеком, людьми стоит тоже рассмотреть, или, может быть, вот этим делом стоит заняться, а чем нет. Ну вот правда, тут какой-то итог все-таки вы можете получить, второй знак судьбы и еще один старший аркан. Судьбоносный расклад. Время такое. Вообще должна сказать, но это не про карты, а об астрологии. У нас сейчас ретро-Плутон. Если мы так немножко отвлечемся от хлеба насущного и где-то от нашей мечты, мы можем свести, что у каждого из жизни, у каждого из нас есть какая-то проблема или дилемма, или вопрос, то, что мы хотим осуществить, или наоборот, мы хотим завершить. И вот смотрите, ретро-Плутон, он говорит о том, что тот вопрос, стрелец, который ты поставил в мае, он у тебя решится за, как будто не торопись, за лето. Сам транзит до середины октября. Поэтому, тут у нас еще
много других планетарных транзитов, поэтому некоторые вопросы могут затягиваться и на более продолжительный период. Поэтому по Луне мы тут не должны собой рисковать. По Луне знак судьбы, Стрелец, место безопасности для тебя сейчас очень важно. Пусть это, ну, как бы не выглядит безопасность стабильностью. Нет, у нас тут, наверное, научиться жить в нестабильности, в неопределенности, мои дорогие. Основная задача. Уран еще в Близнецах, так будем говорить. Но, тем не менее, у нас же сейчас и Сатурн в тех градусах, который может напоминать о какой-то истории, которая была или сложилась на конец 25-го года, начало 26-го. Что это для вас? Но для кого-то это тылы. И именно свой тыл, ну тоже где-то безопасность, вопросы личной жизни. Знак судьбы. Это с чем? У кого-то оформление конкретно важных документов, важных бумаг, какие-то согласования, юристы, адвокаты или, мои дорогие, узкие специалисты. Ну, не все ведь ставят перед собой глобальные задачи. У кого-то по дому, может быть, нужно что-то обустроить. Тогда карта говорит, ты тут не сам что-то ремонтируй, а может быть пригласи специалиста. Для кого-то иногда специалисты проходят буквально люди, работающие с металлом, врачи. Тут не надо додумывать. Ни одна карта не говорит о том, что вы болеете, к примеру. Но если чувствует кто-то из вас недомогание, тут не надо додумывать, не надо искать черную кошку в темной комнате. Тут нужно именно обратиться к какому-то человеку, чтобы точно, тут какая-то тема, может быть, у вас продолжена. Причем, если она обрастает какими-то слухами или какими-то вариациями, будем говорить, вы можете разобраться в какой-то теме, причем окончательно. Вы как будто можете даже получить поддержку, мои дорогие стрельцы, и это тоже для вас будет означать безопасность. Ну или вопросы дома, вопросы семьи. Может быть, ну даже не совсем тут мы говорим личная жизнь или чувства, а документы какие-то, да? Или вот то, что вы в согласии с семьей, с домочадцами принимаете какие-то решения. Может быть, это на уровне финансов что-то строится. А вот смотрите, да, тут именно те персоны, посмотрите, какая замечательная карта. Это те, кого мы долго знаем, кто знает вас. Я не исключаю, что для кого-то из вас это отношения. Может быть, кстати, отношения, когда вы пока не вместе. Как съезжается семья, или наоборот, дети взрослые выросли, уже стали, да, хотят свою жизнь обустроить, дети уезжают от родителей. Вот есть какая-то тема, как минимум до конца мая, которая витает в воздухе, которая вас заботит. И вам придется, может быть, какие-то беседы совершать, что-то доузнавать, как работает этот закон, или какие-то есть положения. В конечном итоге вот это место безопасности, оно зависит и от ваших знаний, может быть, от помощи некоторых людей, от помощи, ну, толковой имеется в виду, помощи или дельного совета, и одновременно взаимодействие с теми, кто вот принадлежит к вашему ближайшему окружению. Но вот это вместе какой-то узор у вас и складывается. Это в центре внимания до конца мая. Третий знак судьбы, влюбленный выбор. Посмотрите, еще один старший арканы. И вот все три старших, 4 старших аркана, точнее, знаете, вот какая-то конфигурация по основным знакам говорит о том, что наступает время, как и делать какой-то важный выбор. Может быть, вот все то, что я сейчас перечисляла, какая-то тема, которая связана, ну, у кого-то с работой на дому, дополнительный заработок, может быть, сам по себе режим труда и отдыха. Или, опять же, это финансовая тема, по которой вы тоже делаете выбор. Может быть, это рассматриваете дополнительные источники дохода. Может быть, вы чему-то и учитесь, карта рутины, кстати. Иногда это выбор по работе. Потому что по этой карте мы как будто уже достигли профессионализма в той работе или в той сфере, которыми мы прежде занимались. Может быть, это у кого-то на работе идут изменения. Кстати, я тоже не исключаю. Меняется руководство. И тогда вам нужно как-то красиво вписаться. И тогда вот эти ваши качества, ваш оптимизм, солнечные люди, стрелецы, вам будет помогать правильные контакты, даже с людьми новыми. Ну, как для собственного блага, для собственного прогресса, для роста по карьерной лестнице, если вопросы работы. То есть вы сумеете согласовать, решить или расположить даже к себе человека. Посмотрите, очень много добрых энергий. Что вы узнаете?
то, что вы не сможете игнорировать или остаться равнодушными. Выбор. Вот правда какой-то выбор, все то, что мы говорили. Но ведь важно не замечтаться, потому что иногда эта карта граничит с иллюзиями. То есть не должно быть никаких таких вариаций на тему. А завтра, может быть, там что-то будет лучше или изменится. Нам все 3 знака судьбы сказали о том, что, ну вот, рассмотри какую-то конфигурацию из того, что ты имеешь. Ну и иди вперед. Вперед, все-таки не назад. Не пользуйся, может быть, прежними методами. Тут вот именно нужно что-то видоизменить. С одной стороны, по этой карте глаза у нас разбежались. Ох. Карта зависимости. Конечно, бывают вредные привычки, какие-то зависимости. Иногда, ну, самые простые, банальные. У кого-то здоровый образ жизни, может быть, да, желание, может быть, похудеть или наоборот – заняться пробежками, например, или начать ходить в бассейн. Но все-таки тут что-то более серьезное, поскольку, опять же, старший аркан. Но, может быть, это серьезно лично для вас, для вашего самочувствия. Я такого не исключаю. И значит, это то доброе время, когда вы можете вот с какой-то путаницей разобраться, мои дорогие. Вы можете также узнать какую-то тайну. Вы можете узнать тайну о человеке. Почему сложились именно так отношения? Почему сложилась именно такая какая-то история? И первое, что нам захочется делать с учетом 7 жезлов, ну, я такое допускаю, дистанцироваться, по крайней мере, в каком-то проценте или с какими-то персонами, когда мы понимаем, одним мы доверяем, а другим, увы, нет. 7 жезлов пытаются достать нашу героиню. Ну вот посмотрите, еще один старший аркан. Да вам высшие силы помогают. От начала до конца посмотрите как. Помогают действительно завершить какую-то зависимую историю. А может быть, это у кого-то через отношения. Или когда была определенная нерешимость или нерешительность с вашей стороны. Может быть, были и надежды, что ну вот оно завтра что-то изменится. А здесь нет, тут теперь что-то меняется. Здесь могут быть как и сведения, так и в виде новостей. Или неожиданные какие-то сведения, новости, информация, которая вас заставляет что-то пересмотреть, переиграть, передумать. И это для выздоровления, ведь это всегда карта выздоровления, избавления от боли, от страданий. Как будто всплывать, да, нужно уже. Вот эта девушка словно находилась на дне, да, она вот на глубине именно. И вот она теперь, она представляет это. Представляет это, знаете, как сила мысли. И визуализация в нашей жизни очень важна. Это все равно, как мы подали бы самим себе из будущего руку помощи в дне сегодняшнем. Поэтому, если ты действительно во что-то веришь, если ты действительно хочешь это осуществить и готов действовать не так, как вот всегда, все-таки первый аркан у нас нулевой, а про взаимодействовать с той реальностью, которая есть сегодня, вот для тебя какая-то неразбериха, зависимая история или какой-то выбор, да? Тут ведь у нас 7 чаш, из-под одной змея выползает. Ну, не замечтаешься ведь никак, правда? И вот наступает это время, когда следует, ну, где-то не просто быть реалистом, а понимать, что мы можем продолжить, а что уже не имеет значения. Ну, или за что мы будем держаться, а что уже приходит время отпустить. Так что уже прояснится, к чему это все идет. А у вас как вырисовывается какая-то дальняя траектория. У кого-то вопросы связаны с поездкой или с переездом. Возможно, это даже как на расстоянии. Работа может быть на расстоянии из любой точки мира. По этой карте могут и отношения, конечно, быть на расстоянии, имеется в виду какая-то встреча и карта мага. С ума можно сойти. А вот и правда, смотрите, сколько старших арканов. Здесь обстоятельства и люди, мои дорогие стрельцы, оказывают влияние на вас. И это нельзя проигнорировать. Этого нельзя не замечать или замечтаться самому. Потому что маг, мы говорим, с одной стороны, великий практик. Вы тут действительно можете узнать, что это была какая-то прежде манипуляция, а вы в ней были уверены, как это истинная правда. Но здесь все же это для вас карта. Это вот у вас сейчас наступает то доброе время, когда увидеть реальность с какой-то новой позиции, с другой стороны. Потому что это время идеально еще и для того,
чтобы именно, когда ты видишь, что нет смысла продолжать, да, ну вот это надо оставить за спиной. Тогда совершенно новые, как будто события, новые взгляды, новые какие-то конфигурации отношений, взаимоотношений, или ваше отношение к работе, пусть это будет, да, в решении какого-то вопроса, или желание, вот как наша мечта, ведь это наша мечта. Вот как я говорила, руку помощи себе из будущего, да, протянуть. И ведь у вас в жизни все осуществимо. Магами не рождаются, ими становятся. Вот для вас, мои дорогие, наверное, до конца октября, хочется сказать. Это точно время, когда нужно стать этим магом. Личная жизнь. Что ждет? Ну, давайте так в целом. Очень добрая энергия. Потому что для тех, кто один или одна, я не исключаю, тут может быть и новое знакомство. Хотя тут могут быть какие-то важные разговоры даже по сложным отношениям, когда вы можете помириться, достичь взаимопонимания. Или как-то вот складывается, может быть, ситуация, которая связана с местом проживания, пребывания, тоже тут по-доброму. Для кого-то, ну кто знает, может быть, где-то новые люди приходят в вашу жизнь и новый интерес. Но сама карта, именно как карта радости и счастья, поэтому на личную жизнь добрая энергия. А что в доме? Ну, правда, у кого-то либо подготовка к переезду, может быть, у кого-то и ремонт, но всегда по десятке жезлов мы как будто уходим из прошлого. Не буквально мы уходим, но тем не менее, а новизне нам повторяет семерка пентаклей, потому что это как зернышко, которое мы посадили в землю, и теперь мы выращиваем дерево, да? Дерево это как какой-то новый якорь, но при этом в доме как будто еще правильные переговоры. Пробуй, пока не получится или не надоест. Может быть, даже у кого-то, если необходимо найти общий язык, то тогда не один разговор, а несколько разговоров вам придется совершить. Ого! Император. Для кого-то важные согласования в высоких инстанциях. Еще один старший аркан. Может быть, у кого-то дома такой император, я тоже не исключаю. Кстати, эта карта символизирует знак зодиака Овен. Ну или людей, которые могут иметь там асцендент. Может быть, и сам по себе человек. Ну, в вашей семье иногда это старшее более поколение, как генерал на параде командует. Вот маршируй так, а так вот не маршируй. Понимаете? То есть и где-то вы хотите от этого гнета освободиться. Особенно если есть, да? Отцы и дети. Может быть, у кого-то и конфликт. И тогда вы будете задумываться о переезде. Правда, тут есть такое, съезжаются, может быть, или разъезжаются наоборот. В зависимости, как я говорила, младшее поколение и старшее. Ну, а для кого-то все же ведь это карта организации. Может быть, будете решать в организациях через документы вопросы по части вашего жилья. Или собственная организация. Вы будете организовывать свою жизнь как-то по-новому. Работа. Что ждет в работе стрельцов? Шестерка мечей. Карта заслуженного успеха. А ведь и правда, кто-то как минимум задумается всерьез о дополнительном доходе, пассивном доходе или... Но мне необходимо. Может быть, и старую работу прежнюю я не брошу, потому что, в каком-то эквиваленте это стабильность. Но наступает время идти вперед. Это карта заслуженного успеха, и именно он успех еще заслуженный. Нам предстоит пройти какой-то путь, словно вот по этой луне, когда мы еще что-то не видим, мы не можем тут что-то просчитать. Но готовы к неожиданностям, это мужество. Но для кого-то ведь это правда может свидетельствовать. Вот даже банально, смена руководства, смена какой-то политики вашей компании, вашей организации. Но тогда вам это играет на руку. Что это? Переход. Выбор, переход. Пойду, не пойду. Решусь, не решусь. А как будто нужно перейти. Над обрывом всего 2 шага. Немного. Не оглядывайся назад и не смотри вниз. Не случайно иногда обучение конкретно по пажу мечей, когда мы дошли до какого-то этапа пути, когда понимаем, пора сворачивать. Или когда мы понимаем не просто сворачивать, а вот именно теперь дополнить знаниями. Может быть, какая-то сфера приложения вашей, как деятельности, род деятельности, или новые знания, освоение нового ресурса, скилла, может быть, даже онлайн. По шестерке мечей очень часто эфир, пространство, интернет.
ну, у кого-то оффлайн. Но тут как будто знание, это сила, вот буквально лампочки помогают, да, как свет, держать этой девочке равновесие, но и открытая книга. Она и не оборачивается, и не смотрит вниз, но просто идет вперед. Вот что-то на работу многообещающее. Ну, давайте до конца мая. Каковы энергии? Вот эта карта, любая тройка, это всегда карта будущего. Кто-то скажет, и что это у меня заново? Нет. Она больше вот тройки показывает в том месте, где мы сейчас находимся. И то, что мы уже где-то, исходя из прошлого, планируем на будущее. Вот вы планируете на будущее, исходя из какого-то минусового прошлого, раны, да? Сердце заштопано, уже не болит, но шрамы, они остались. Это карта здорового равнодушия, когда уже мы пережили какие-то ситуации, и волнения нас отпустили, уже не болит. Но именно нам это помогает не найти какие-то грабли еще раз среди ровного поля. Вот поэтому все то, что я сказала, тут именно в помощь ваш какой-то опыт. Вот может быть на вот этом пути по шестерке мечей, мы ведь не знаем, мы говорили с вами, что будет дальше. Но именно уже можем предугадать или знаете как, мы настороже, вот, наверное, это самое правильное слово. А тут нам говорят, будет что-то меняться, причем стремительно. Тут вы что-то не можете отменить. Возможно, и до конца мая вы услышите, а может быть даже и в течение лета, как я говорила, да, ретро-Плутон, услышите очень много разных новостей. И вот ваше желание само по себе обрастает уверенностью, хочется сказать, потому что... Ну, наверное, как в том анекдоте, я не знаю, вы о чем, но ехать надо или идти надо, двигаться вперед надо, потому что так складываются именно события вокруг вас. Деньги. Ух ты, карта императрица. Ну, у кого-то это может быть и финансовая история, которая связана с личной жизнью, с домом, с договоренностями. Посмотрите, какой волшебный расклад. Император, императрица. Даже если сложные отношения, мы можем, ну, как-то соединить, да, наше взаимопонимание. И если это где-то, опять же, старшие арканы, касается денег, работы, откуда к вам приходят деньги, то тут тоже какое-то полезное сотрудничество и взаимодействие я вижу. Причем и буквально, который меняет ваш статус и ваше благополучие. Так вам еще и нравится. Ну, пусть это на личную жизнь. Но что тут прояснится? Посмотрите. Нам все карты говорят, что ты сейчас, стрелец, выравниваешь конфигурацию, траекторию своей жизни не просто до конца мая, а лет на 10. Поэтому не упустите, так и хочется сказать. Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые стрельцы. А я благодарю вас за то, что вы смотрите мои видео, за то, что вы мне пишете добрые, искренние комментарии. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал, подписывайтесь на мой телеграм-канал, читайте мои публикации на сайте. Ссылки я оставлю в описании под видео. А я вас люблю, и вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.